24 октября во Дворце культуры строитель состоялся гала-концерт и закрытие областного фестиваля «Ветер в соснах». Мне фестиваль «Ветер в соснах», как сказать, это мой самый родной фестиваль. Я уже участвовала уже с 2013 года, уже 8 лет тому назад. Вот я помню, когда был совсем маленький, где-то лет 12, я просто участвовал. Мне просто подарили такую колокольчик, как Сандра Сенградов, вот, «Соснового бора». Мы со своим другом мы уже подготовили песню, мы будем петь. Группа «Березы», да. Георгий, можешь что-нибудь добавить? Да. Как тебе? Я в фестивале «Ветер в соснах», я участвую второй год. Ну, хорошо организованно, я скажу. Отчего так красив березы шумят? Отчего белоствольные все понимают? У дорог, прислонившись по ветру, стоят. И листу так печально кидают. Я пойду по дороге, может, это лишь все, что я в жизни узнаю. Отчего как печальные листья летят под рубахою, душу лаская, а на сердце еще горячо, и опять без ответа. Атмосфера фестиваля всегда отличается особой душевностью и теплотой. После концерта состоялось подведение итогов и награждение участников фестиваля. Самое главное, что он состоялся. И для меня это большое событие, потому что непростая сейчас ситуация, мы все прекрасно понимаем. И я очень рад, что это самый многочисленный фестиваль в истории «Ветра в соснах». Ветер в пятницу был прямо совсем настоящий. Я говорю, вы приехали на настоящий «Ветер в соснах». 100 иногородних участников, 70 добровольцев, 20 человек наших участников. То есть такая большая команда делала этот фестиваль. Я очень благодарен нашим волонтерам, подросткам, ребятам, которые очень искренне поддержали этот проект. И я прямо смотрю, что они, реально, у них дружеские отношения со своими подопечными возникают. Отражаюсь я в ваших глазах, вниз луной напряженно звеня, выбирает дорога меня. Каждый час наша юность уходит от нас, на дороге дневной одну жизнь. Моя песня, Подробнее о гала-концерте «Ветер в соснах» смотрите на нашем канале.